В преддверии передачи союзниками Украине истребителей F-16 Путин угрожает странам НАТО ударами по их аэродромам. Во время визита в Тверскую область и встречи с летчиками российский диктатор заявил, что появление F-16 в небе Украины никак не отразится на ситуации на поле боя. Мол, Россия будет уничтожать эти истребители как в Украине, так и за ее пределами. Он пригрозил ударами по военной инфраструктуре стран НАТО, если с аэродромов Альянса будут взлетать украинские F-16. Точно так же, как ранее угрожал бить по конвоям в Европе с военной помощью для Украины. Эту тему мы обсудим с нашим гостем. Анатолий Храпчинский, эксперт в сфере авиации, заместитель генерального директора компании по производству средств радиоэлектронной борьбы, присоединяется к нашему эфиру. Добрый день. Добрый день. Анатолий, давайте вот как раз с этой информации и начнем, да, о желании Путина бить по военным аэродромам в Европе, в стране НАТО. Ну, на самом деле Путин может выражать будь какие свои там идеи, мысли. Это просто на это не надо реагировать. Мы понимаем, что, допустим, такой удар будет сразу же отзеркально отвечен со стороны блока НАТО, и поэтому тут сложно, скажем так, комментировать то, что говорит сумасшедший правитель государства, которое развязала войну такую большую. Поэтому, на самом деле, я думаю, не обращал бы на это внимания. Ну, а Европа, мы видим, уже готовится. Она поднимает свои F-16 во время взлета стратегической авиации России, во время массированных обстрелов Украины. Анатолий, я вот хотел как раз в этом вопросе уточнить. Мы уже неоднократно говорили в нашем эфире, в эфире Freedom с экспертами, ну и пришли к мнению, что это вопрос более военно-политический, чем военно-технический, да, то есть это наши союзники должны решать, сбивать ли российские ракеты, которые залетают на территорию страны НАТО. Именно в техническом аспекте, вот с военно-технической точки зрения, самолеты поднимаются, то есть априори, теоретически они могут сбивать ракеты. Комплексы ПВО «Патриот», которые Нидерланды перемещают на границе стран НАТО, я имею в виду страны Балтии, тоже же ведь будут направлены именно на российские ракеты. То есть мы сейчас выясняем с вами именно техническую сторону защиты стран НАТО от случайно, в кавычках, залетевших российских ракет. Ну, если мы говорим про наземные системы типа Patriot, то можем говорить о том, что они закрывают воздушное пространство там, в радиусе 150 километров вокруг себя. Вот. Если мы говорим про F-16, то во время пролета F-16 может закрыть вокруг себя снова-таки территорию на расстоянии до 400 километров. То есть он видит все цели воздушные в воздухе, которые находятся, и может их уничтожать. То есть поэтому, в принципе, потенциал у этих самолетов, потенциал у этих наземных станций довольно-таки великий, а с учетом, допустим, тех же территориальных объемов, если мы говорим про страны Балтии, допустим, то понимаем, что там, система Patriot максимально закроет воздушное пространство над этими странами. Снова-таки, если Россия попытается ударить, допустим, ракетами какого-либо класса по территории НАТО или Европы. Теоретически F-16 в воздухе может на расстоянии 400, как вы говорите, километров над территорией Украины уже упреждать удар по территории НАТО. Правильно я вас понял? То есть мы говорим о неком поясе безопасности, так? Да, абсолютно логично, потому что мы можем говорить о том, что F-16 могут защищать западную часть Украины, а основа это на том, что они думали, что ракеты летят в сторону Европы. Угу. Да, ну об этом пишут сейчас и средства массовой информации, западные в частности, тот же Нью-Йорк Таймс говорит о том, что в июле, да, Украина может развернуть F-16 и так далее. Об этом тоже мы не будем, да, так вот, когда будут, тогда будем уже утвердительно говорить, потому что, как сказал Кулеба, что это сложный процесс и запутанный. Вот это слово запутанный, ну, действительно. Но все идет по плану. Ну, все идет по плану, да. Тут тоже об этом стоит и важно говорить. Но я бы хотела добавить об обучении наших пилотов. 10 украинских военных пилотов завершили в Великобритании базовую летную подготовку на истребителях F-16. Об этом сообщает и подтверждает эту информацию британская Минобороны. Напомню, обучение проводили инструкторы королевских АВВС, пилоты прошли курс
курс по общему управлению самолетом, полетам по приборам самолета, низкоуровневой навигации и усовершенствованному маневрированию. Они также прошли подготовку по английскому языку, что поможет им в обучении и усилит оперативную совместимость с военно-воздушными силами НАТО. Ну и теперь украинские пилоты продолжат обучение во Франции. Так, значит, пилоты обучаются. Кто-то уже обучился, кто-то обучается. Украина готова принимать F-16. Я, насколько понимаю, да, это просто вопрос наверняка логики. Инфраструктурно готова Украина также принимать, насколько я понимаю, F-16 на своей территории. Ну, на самом деле, да, то есть готовится инфраструктура, готовится и технический персонал. Давайте не забывать, что общая программа перехода воздушных сил Украины к новому типу самолетов основана там, на 2 года рассчитана. И для этого был создан офис 61, если я не ошибаюсь, он называется, и который будет готовить непосредственно и инфраструктуру, и модулировать подготовку летчиков, потому что тут надо не забывать, что обучаются как пилоты-курсанты, как вот, допустим, если мы говорим про Британию, это обучение с нуля, и подготовленные пилоты, умеющие пилотировать, которые просто переходят переобучение, переподготовку на новый тип самолета. Поэтому на самом деле тут идет комплексный вопрос, он на самом деле, да, запутанный, потому что несколько видов пилотов обучается, то есть, ну, по нескольким видам программ. Обучается и технический персонал, обучаются офицеры боевого управления, которые будут модулировать военные боевые действия с помощью этих самолетов. И будут, знающие их тактико-технические характеристики, могут модулировать вид боя. Поэтому на самом деле, да, программа очень большая, сложная, но, как видим, то есть, и как заявляется, что в принципе все идет по плану, наши пилоты очень хорошо обучаются, и уже видим первые полеты самостоятельные. Говоря о ситуации на фронте, мы сегодня, кстати, тоже акцентировали на том, что россияне сейчас активно применяют авиабомбы, управляемые авиабомбы на своих сушках. Так вот, эксперты Defense Express говорят, что F-16 с ракетами, планирующими бомбами JDAM, станут достойным ответом сушкам с авиабомбами. Вот давайте вот с вашей точки зрения посмотрим на перспективу этого противостояния. Ну, на самом деле, если мы говорим про уничтожение наземных целей, то да, эти авиабомбы могут хорошо, допустим, бить по территории врага на оккупированной территории. Но надо не забывать, что мы, в принципе, эти бомбы уже эксплуатируем. Мы также эксплуатируем бомбы и «Хаммер», которые французские, и у них хорошая отличительная черта этих «Хаммеров», то, что они имеют реактивную тягу, то есть это дополнительное расстояние при сбросе авиабомбы. И при сбросе авиабомб с реактивной тягой не обязательно подниматься на высокую, подниматься высоко для того, чтобы скинуть и попасть в цель, потому что реактивная тяга позволяет сбрасывать на низких высотах. Ну и давайте будем честными, то есть и даже французские бомбы F-16 может нести. Еще по поводу вооружения, которое может нести на своем борту F-16. Вот Запад в преддверии передачи Украине F-16 уже пытается проводить красные линии, ну, в том контексте, что так же, как и западные ракеты, так и западные самолеты F-16 не могут летать над территорией России. Но мы уже неким образом эту тему поднимали. Вот я хотел бы еще услышать, то есть в принципе, F-16, находясь над территорией Украины, могут спокойно и без проблем контролировать и приграничные регионы России, и не только приграничные, учитывая дальность ракет, которые они несут. Ну, если мы говорим о ракетах JASSM, то они могут лететь на расстоянии до 1000 километров. В принципе, это покрывает очень широкий спектр таких заводов Российской Федерации, начиная даже от того арсенала 54-го, который делает авиабомбы, завод «Радуга», который делает ракеты Х-101, Х-59, Х-69, ну и другие крылатые ракеты. Поэтому, в принципе, это позволит с территории Украины запускать ракеты JASSM по стратегическим объектам Российской Федерации. Снова-таки Ян Столтенберг в своем выступлении недавнем сказал, что он, в принципе, говорится о разрешении использовать самолеты F-16 с его вооружением по стратегическим объектам на территории Российской Федерации. Посмотрим, как это будет, сохранено это обещание. Вот, может быть, немного не в тему вопрос, но все-таки как-то вот вспомнилось заявление Путина, что мы
физически не можем сбивать свои самолеты. У нас есть система свой-чужой, который сразу распознает. И вот последнее сообщение о сбитой сушке в Крыму. То там уже даже российские Севастополем, да, вот эксперты этот говорили, недавний да, о случай, да? friendly fire. То вот давайте разберемся, эта система свой-чужой все-таки работает? Путин ошибается? Ну, давайте начнем с того, что некоторые системы противовоздушной обороны работают в автоматическом режиме и могут совершенно автоматически отработать, допустим, по воздушной цели. Если, допустим, опять же, самолетный автоответчик, как так называемый свой-чужой система, допустим, не сработала или же была выключена, потому что там летали в каких-то по определенных там в нейтральных водах или залетали в нейтральные воды, боясь того, что эта система попадет в чужие руки, допустим, могла быть отключена. Поэтому, на самом деле, тут элементов очень много интересных. Ну, я все-таки... Тут Путин говорит, что их системы противовоздушной обороны не могут сбивать их самолеты, хотя практически очень активно Россия пыталась сказать, что 2 А-50 сбили противовоздушную оборону Российской Федерации. Поэтому тут такие есть интересные разногласия, на самом деле. Ну, как видим, то есть работает их противовоздушная оборона и сбивает свои самолеты. И, в принципе, то есть, ну, нагрузка на Крым сейчас большая, на самом деле. То есть летит много и БПЛА, и много ракет с нашей стороны. Поэтому, в принципе, понятно, что вот так и пробивается воздушная оборона. Анатолий, ну вот сейчас к вам вопрос совсем по вашему профилю. Reuters пишет, что британские военные модернизируют, ученые военные модернизируют дроны для Украины, чтобы их не могли посадить. Да? То есть здесь речь идет о неких средствах против средств РЭБ. Если мы говорим о противодействию системы радиоэлектронной борьбы, то тут надо не забывать, что в принципе есть широкий спектр возможностей, где будет, допустим, классические средства радиоэлектронной борьбы, которые сейчас используются на линии фронта в связи с появлением, снова-таки, коммерческих дронов. То есть будут недействительны. И, в принципе, тут нужно напомнить о том, что наши БПЛА уже некоторые имплементированы, такие системы, работают довольно-таки хорошо. Мы видим, как они проходят российский рэп. Спасибо вам, Анатолий. Всегда вам очень рады. Надеюсь, что у нас в очередной раз появится возможность видеться с вами, пообщаться в эфире в живом, да, в общении, а не онлайн-общении, а офлайн, да, так как мы делали это абсолютно недавно. Спасибо вам. Анатолий Храпчинский, эксперт в сфере авиации, заместитель генерального директора компании по производству средств радиоэлектронной борьбы, был с нами на связи.